Всем привет! Сегодня устанавливаем отремонтированный двигатель 402 в «Газель». Устанавливаем мотор на подушке. Прикручиваем к подушкам. Устанавливаем патрубки охлаждения. Меняем старые на новые. Меняем патрубки на радиаторе. Устанавливаем новые ремни приводов. Вентилятор будет же. Вот он. Шикарный. Устанавливаем вентилятор. Устанавливаем радиатор. Все кривизна на кривизне. Времени не теряешь ты, короче. Даром. У меня все, у нас Юра заходит. Установлены все узлы и агрегаты, все патрубки соединены, залиты жидкости, масло Тосол. Установлен прибор для измерения давления. Запускаем. На этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии.